Всем привет! Меня зовут Валерия, и вы попали на канал проекта Brain Power, что означает «Сила мозга». В данном видео мы продолжаем говорить о треугольнике жизнедеятельности человека, а именно грани психическое здоровье. Данная тема интересна мне чуть больше предыдущих, и именно на ней я собираюсь специализироваться. Однако, поскольку остальные две остаются немаловажными, мы также будем говорить и о них. Кроме того, я уже обладаю достаточным количеством знаний об организме, здоровье и питании человека, так что и здесь мне есть чем с вами поделиться. Думаю, что в перспективе возможно создание союза проектов, каждый из которых будет отвечать за ту или иную грань, или внутри своего проекта я создам отдельные структуры, каждая из которых будет углубленно изучать ту или иную сферу и заниматься обучением других людей в данных направлениях. Ответьте, пожалуйста, на вопрос. О чем вы заботитесь больше всего? Поставьте видео на паузу, дайте ответ, а после продолжайте просмотр. Даю вам на это время. Неважно, какой ответ вы сейчас дали. Скорее всего, он является одним из аспектов основного ответа. Главной заботой всех живых существ, не только человека, является желание быть счастливым и избегать страданий. Подумайте, вы работаете, карабкаетесь по иерархической вершине, стремитесь к большему, и все это ради того, чтобы избегать страданий и обрести абсолютное счастье. И неважно, хотите ли вы стать суперзвездой и быть известным на весь мир, или желаете спокойной, размеренной жизни, планируете проработать в одной компании всю свою жизнь. Это совершенно не важно. У каждого из нас может быть разная стратегия достижения счастья. Но в конечном итоге мы все стремимся к одному и тому же результату. Однако в погоне за избежанием страданий мы забываем, что истинная природа не только человека, но и всех живых существ уже полностью освобождена от страданий и наделена совершенным счастьем. Приведу в пример ситуацию. Бедняк, живущий в доме из драгоценных камней, страдает от нищеты, пока его друг не указывает ему на его богатство. И здесь напрашивается вопрос, а кто из этих двоих богаче? Ответ прост. Никто. Они оба имеют несметное богатство. Разница лишь в том, что кто-то на протяжении долгих лет не осознает, что имеет. И то же самое происходит с современным человеком. Мы страдаем, пока не осознаем свою природу и то, что уже имеем. Представьте себе пустотность. Не пустоту, а пустотность. Здесь я приведу вам пустоту в противовес, хотя это может быть не совсем корректно, однако давайте возьмем это только как пример для того, чтобы вы лучше поняли, что такое пустотность. Пустота — это ничто, а вот пустотность — это все. Это бесконечная возможность. Это пространство, неопределенный фон, на котором постоянно что-то появляется и исчезает. И вот такое пространство можно сравнить с нашим умом. В нашей голове тоже постоянно появляются те или иные мысли. Здесь главная проблема человека заключается в том, что ему свойственно следовать за мыслью, в частности, за негативной. Это искажает его восприятие как себя, так и окружающего мира. Ведь подлинное состояние заключается в чистоте и спокойствии. Пустотность можно назвать абсолютно реальной. И вот все, что абсолютно реально, оно неизменчиво. Это, знаете, как бы вам объяснить? Вот то, что абсолютно реально, оно неизменчиво. А то, что просто реально, оно изменчиво. Например, наши мысли, они изменчивы. Мы можем думать то так, то этак. А вот само пространство, сам наш ум, в котором мы думаем, он не меняется подобно воде. Вода по своей природе чистая. И сколько бы нечистоты ни пытались ее загрязнить, в конечном итоге она все равно становится прозрачной. Ведь если бы она не была такой, если бы она не была чистой по своей природе, у нас бы не получилось вернуть ей исходное состояние, сколько бы мы ее не фильтровали. И вот мысли в нашей голове не определяют истинных нас, не определяют наше настоящее положение. Огромное количество человек следуют за своими мыслями, грязнут в них, принимают за истину и начинают страдать. Но, как я уже и сказала раньше,
Человек по своей природе освобожден от всех страданий. Истинное состояние человека, его истинная природа заключается в чистоте и спокойствии. Что же заставляет нас страдать? Эта тема заслуживает отдельного видеоролика, потому что из нее вытекает огромное количество разных социальных проблем. Однако то, что я скажу здесь и сейчас, это началось не с нас. Страхи, комплексы, предубеждения – все это дарит нам как современная общественность, так и генетическая память. Два данных понятия создали порочный круг, из которого нам с вами следует выбираться. Вы наверняка слышали такие выражения, как «мечтать не вредно», «еще что хочешь», «ты здесь никто, чтобы высказывать свое мнение», и вообще, по каким-то обстоятельствам наши предки обрели кучу обесценивающих себя и свои желания утверждения, передали своим детям, и теперь мы тащим это бремя, страдая и транслируя данные понятия новым поколениям. Наверняка у вас мог возникнуть вопрос, когда я говорила о том, что истинная природа всех живых существ чиста, спокойна, и наши мысли не определяют настоящих нас. И это правда. Мы сами выбираем, за какими мыслями следовать. Хотим ли мы страдать, или хотим ли мы быть счастливыми, жить счастливо, следовать нашей истинной природе. Ведь все ваши страдания и желание достичь счастья, но непринятие каких-то действий и решений по поводу данной ситуации и есть проявление вашей истинной природы. Безусловно, сейчас может возникнуть куча возражений на данную тему, но поверьте мне, все возражения, которые могут возникнуть, все это следствие обесценивающих себя фраз, предубеждений и того самого закостенелого скелета комплексов и страхов. Дело здесь лишь в том, какой путь мы выбираем. Путь страдания или путь счастья. Какой именно путь вы выбираете? Безусловно, вы выбираете путь истинной природы, путь счастья. Но очень часто, выбирая его, вы все еще остаетесь здесь. Именно об этом грань психическое здоровье. Людям необходимо поддерживать в норме свое психологическое здоровье, находиться в гармонии с собой и избавляться от всей этой мишуры, которая навешало общество. У нас в целом с этим огромные проблемы, и из этого вытекает огромное количество социальных проблем, которые я обязательно буду поднимать. Вообще проект Brain Power — это не что-то вроде просто психолога или филолога, который будет сидеть перед камерой и просвещать вас. Это не просто нутрициолог, который будет рассказывать вам о том, как правильно питаться. Это не просто фитнес-тренер, который будет объяснять вам, как правильно и без вреда для своего здоровья выполнять упражнения. Brain Power — это большее, настолько большее, что когда вы представляете это, дух захватывает. Это про мышление, про сознание, про отдельную вселенную вот здесь, в этой маленькой черепной коробке, про отдельную чертову вселенную, про эволюцию, про человечество, про новое будущее, про шаги, которые мы способны совершать, и мы совершим, и уже совершаем. Потому что даже сейчас это видео уже огромный шаг на пути к новому будущему человечества, которое оно никогда не видело. И уже через год я буду рада, что начала сейчас. А уж через 20-30 лет я там, наверное, лопну от счастья. Ведь моей главной ценностью является помочь расширить сознание и кругозор людей, развить мышление, увидеть мир по-новому и обрести истинных себя. Спасибо большое за просмотр. Я очень рада, что вы досмотрели его до конца. Благодарю всех тех, кто пишет мне комментарии поддержки. Также благодарна и возражениям. Приглашаю подписаться вас на телеграм-канал. Там будут выходить интересные посты на те темы, которые
не будут раскрываться здесь, на YouTube или в другой социальной сети проекта. Я желаю вам всем всего самого наилучшего. Увидимся с вами совсем скоро. Видео сейчас выходит достаточно редко, но поймите, я работаю над проектом, это долгая, кропотливая работа, и моей целью не стоит стать блогером, который зарабатывает на просмотрах или с рекламой и штампует видео на регулярной основе. Нет, это совершенно не так, у меня абсолютно другая цель, которую я вам уже озвучила до этого. Пока-пока.